Всем привет! Некоторое время назад я обратился в клинику «Наномед» с одной проблемой, которая не давала спокойно спать моим близким и даже моим соседям. Я очень сильно храпел. Это было удручающе, и я сам ночью просыпался, потому что апноэ достигало от 1 минуты до 1,5 минут. Это было очень болезненно для моей психики, часто просыпался и прочее. Ну, в общем, обратился в клинику «Наномед», потому что в моем городе таких возможностей, как в этой клинике, не оказалось. Мне была проведена операция по удалению языка, который издавал вот эти вот хрипящие звуки во сне и перекрывал мое дыхание. Все прошло достаточно квалифицированно, безболезненно, и все рекомендации врачей я выполнил. У меня сейчас все зажило, прекрасно себя чувствую. Врачи до сих пор меня контролируют, как звонит периодически врач, вот, который меня оперировал. И периодически звонит и интересуется, как я себя чувствую, прочее. В общем, редко очень человеческое отношение. Я рад, что обратился в эту клинику и нисколько не жалею о содеянном. И оказалось еще, что вот этот нарост, который у меня образовался, это от неправильного питания. Питайтесь правильно, будьте здоровы, не храпите, не мешайте своим близким существовать. Всем всего доброго.